А вот эта стена, это того самого караван-сарая, который мы видим снизу. Да, мы видим как бы его север. То есть вот это бывшая спальня получается. Да, это окна. А внизу уже самый сарай и посередине для... Складские помещения, посередине, да, это... Сейчас находимся в настоящей крепости рыцарей Госпитальера. Рыцари Госпитальера в 13 веке строят здесь огромную крепость, и мы входим, это их не то что квартал, вход в замок. Кстати, знаете, заметно, что у рыцарей всегда было очень много собак. Почему у рыцарей было много собак? Они гоняют. Они воины, что в том числе. На самом деле, ответ странный и непонятный, потому что у них не было салфеток. Собакам давали облизать руки, а потом об шкуру вытирали. Так крестоносцы мыли руки. Мы сейчас увидим, что еще все забито землей, это еще часть не раскопали вообще, мы не знаем, что там находится. Может быть, там вообще клады, какие-то сокровища, вообще какое-то что-то самое интересное находится именно там. Но здесь заметно, прямо с площади поднимается наверх лестница. Все это находилось под землей, никто об этом вообще не знал. Крестоносцам нужна была такая высокая лестница, потому что там наверху стоял дом магистра этого ордена, либо руководителя, чтобы он не поднимался к себе домой пешочком, и не особо скакуне подняться наверх. Для этого такая широкая лестница. Именно с периода крестовых походов в Европе появляется сахар и появляется кариес. И вот все это, так что я сказал 3 вещи появляются в Европе из Израиля, но на самом деле 4, в том числе и кариес. Туалет. О! Это туалет появился крестоносцев. Общественный туалет. Да? Я Да, угадала? понятно, да, однозначно. Именно здесь Ну, вот тут стульчики. внизу камера, вот это. точно? Не найти. Какая ты жестокая, Лена. Так нельзя, так нехорошо. Нет, на самом деле, внизу не камера, конечно, а выгребная яма. Зато не скучные. Берется пиво. Вот эта лепешка называется пиво. Это лепешка, у которой есть камушек в середине. Видно, что камушек. Иногда камушек наливают всякой едой, вот тем фалафелем, который мы ели, сюда кладется хумус, кладется салат, и сюда кладутся шарики фалафеля, и берется вот такой, получается, бутерброд. Ну, где-нибудь еще это похоже. Но можно просто взять, оторвать кусочек бутерброда. И круговым движением мы вымазываем хумус из тарелки. Получается хумус внутри. Приятного.